Хорошо, что я, что я одеялом укрытый был, да. у меня стеклами. Я проснулся mm -hmm. от того, что стекла. Я его сразу забрал тебе домой, ночевать было где-то. Тут спал Хорошо одеялом был укрытый. Да, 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 это моя комната. Нормально. Ну, за бортом удар принял основной. Скорее всего. Доброе, парадоксально. Сейчас окна Абрагана пройдут, позашивают. Доброе. Ну, векна... Доброе. Хоть так... Пока мы это видно, выйти мы вам поможем. Бездушно. Если вы не найдете, я спряталась в колдовке, у нас там колдовка то две В дом ходором ходил, и слышу, стекла биться стали. И я дочь говорю, какие-то стекла слышно. Я говорю, ну сейчас боюсь выходить, потом выйду. Это тут что обошла, это на втором этаже. А такой, а такой взрыв был. И дом такой крепкий, а он ходором ходил. Не знали, куда текать, в какую сторону. И потом, как прилетело, начало все полыхать. Это был тихий ужас. Сосед тут бегал, тушили это все. Муж, ну, передать словами невозможно.